зеленка, фрешмены, ну как хотите, так и называйте. Вот, например, мое представление о вас, студентах на первом курсе. Не, ну согласитесь, мы в свое время были такие же, как эти совы. Куда идти? Какой кабинет? Честно говоря, невозможно не упомянуть о вашей смекалке студентов. Особенно девчонка. në këtë çështje Так, в ну вы умудряетесь найти выгон. Вот так вот, нет, не зря, вот, попробуем, попробуем. Реально, еще мягче. все выйдет, ребят, вот так вот. К сожалению, когда приходят первокурсники, преподаватель видит вас вот такими. И вот такими во время, во время учебы. Первый курс, вы еще вообще полигены, честно говоря. Второй курс, как раз видите, все в дальше. А вот такие вы будете ребята, или может быть уже были при защите диплома. Ну, давайте потому что диплом. И меня еще, вот, еще вот, вот всех ребят касается сидящих здесь, когда вы поступили на первый курс, и на какой-то вашей первой сессии вам говорили, вот из вашей сессии, упадешь в армию, я вам угол сказать. Ну, а, чтобы у него был жесткий, цивилизиров голове, ну как на ход на тут для флешки. Не слышу. А громче. Вот так вот ладно, поехали дальше. Вот, не знаю, как у вас, но вот такой вечер нашел. Студентам реально не хватает девушек. Кто-то Девушку. Новая общага. Вот реально, каждый студент, студенты мечтают, что было не в лотах, быть не в новой общаге, а студенты в латтах. А в общем, на мой взгляд, мы все студенты. Это самый веселый и дружный народ. Всем спасибо. С вами был я, непосредственно Баха. с вашего разрешения хотел бы признаться в любви. В не присутствует а на... один человек, который хотел бы сказать все, что у меня лежит здесь. Я молод и люблю. я в тревоге, в тоски и молве. Зеленее таинственный да клен не земенных склонен к тебе. Мы гуляли Луна, звезды, ночь. Я мечтал, я мечтал одно, Чтоб ты подарила мне сына. Как на том мечта не сбылась, Потому что ты мужчина. А дальше, я... да, -да, души, да, да, души. Ну да, ага, в курсе, да, души, души. Ну, единственное, до да, да, души, души, да, смотри, давай, смотри, схабаримся, давай. Кишан, О, с кем ты общался? С мамой. Дорогие друзья, давайте представим. Соседи очень дружно общаются между собой. Даже элементарно Бежал? Что? что с тобой? Почему ты плачешь? В это в момент в время жена катушку пожарит. И? Потом магазин пошла, берегусь два часа, опять там машина сбила. О боже мой, что ты теперь будешь делать? Не знаю, просто вот, похудеть. Так, давайте представим, пилот случай в душе. Ночью у нас звезды, влюбленная пара, смотри. А вот видишь, вот эту звезду? Да? Ой, какая-то милая. А вот эту видишь, где? Ну, вот там стоит. Нет, не вижу. Ну, там стоишь, вот там, вот видишь. w Я слышал, ты не поступила. Да, я не поступила, я плохая. Я тебя накажу. Да, покажи, я, да, накажи меня, пап, Как всем известно, в канун Нового года, 31 числа, Дед Мороз со своими оленями разъезжает все города, чтобы подарить подарки детям. Итак, смотрим. Ай, поехали! Two, five, shot two, short. <laughs> Бардики. Оказывается, существуют и то такие девушки, которые не только барники. Ну, Белак, прости, что так не легко получилось, Анжела, проси меня. Анжела? Маша? Маша? Саша? Какая еще Саша, Андрей, ты о чем? Андрей? Э? Дима. Дима? Тима? Ты... Здравствуйте. Здравствуйте. Вот это банк с А, да? Да, один да. Мы хотели бы показать, как э, свою карьеру начинал Дима Билан. Итак, Дима Билан первый его альбом. Смотрим. Здравствуйте. Здравствуйте.